Всем привет! Давно не записывал ролики, и я думаю, вы понимаете, по какой причине. Так как я живу в Киеве. Кто как хочет, пусть так это и называет. Война, спецоперация. Людям мирным, людям абсолютно все равно, как это называют. Все хотят одного – мира над головой и спать спокойно, а не слышать постоянные выстрелы и взрывы. Это видео я записываю для того, чтобы отвлечься от всяких новостей, так как каждое утро мы просыпаемся и засыпаем в ожидании новостей, что все это уже закончилось. Несмотря на сложившуюся ситуацию, я хочу быть для вас полезным, поэтому записал для вас новое видео. В предыдущем ролике я рассказывал вам о 10 странах для переезда. Тема очень актуальная, поэтому я решил рассказать вам еще о 5 странах. Не о близкой Польше или Молдове, а о других, безусловно, интересных странах, где достойный уровень жизни, комфортный климат и куда легко переехать. И да, не забудь подписаться на мой канал и жать колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Поехали, ведь мне есть что вам рассказать. Лично мой рейтинг из сегодняшнего списка возглавляет Турция. Сейчас расскажу почему. Турция замечательная, теплая страна с красивой природой, морями и горами. Безусловно, для жизни это один из лучших вариантов. К тому же, если учитывать цены на жизнь, то Турция относительно доступная, хотя сейчас цены там и повысились. Все равно даже в сравнении с Украиной цены там ниже. Я хочу, чтобы вы отделяли туристическую Турцию с отелями и Турцию для жизни, так как это разные миры. И лично мне очень нравятся такие города, как Измир, Анталия, Стамбул. Там прекрасно и уютно, друзья. Если говорить о плюсах жизни в Турции, то первое и важное – это выгодные цены на недвижимость и хорошие условия покупки недвижимости в рассрочку. Качественные продукты питания, все свежее и вкусное, огромный выбор овощей и фруктов и цены доступные. Если говорить о климате, то хочу отметить еще раз, в Турции около 300 дней в году тепло и солнечно. Развитая медицина. Также отмечу, что в Турции удобные условия открытия своего бизнеса, что тоже является огромным плюсом лично для меня. При этом, открывая бизнес, вы получаете право оформить вид на жительство. Государство Турции заинтересовано в развитии бизнеса, поэтому максимально создает хорошие условия. Ну и для меня турки очень приятные и отзывчивые и лояльные, всегда улыбчивые и будут готовы вам помочь. Теперь давайте поговорим об Австралии. Многие, конечно, знают про эту страну, что там кенгуру, но на самом деле это очень развитая и интересная страна. Австралия – единственное в мире государство, занимающее территорию всего материка. Официальное название страны – Австралийский Союз. Животный мир и растительный мир Австралии настолько удивителен, что не влюбиться в эту страну невозможно. Столица Австралии – Канберра. Искусственно созданный город. Расположить столицу в месте, равноудаленном от Сиднея и Мельбурна, решили, чтобы положить конец притязаниям обоих этих городов на статус столицы. Благодаря продуманной планировке, учитывающей особенности ландшафта, город вошел в учебники градостроительства как образец. Ровный теплый климат, разнообразие природных условий в разных частях континента и длительная изолированность материка способствовали тому, что эволюционные процессы Австралии протекали не так бурно, как на других континентах. Благодаря этому до настоящего времени сохранилось удивительное растение и животные, давно вымершие на других континентах. Из 12 тысяч видов растительности более 9 тысяч – это эндемики, не встречающиеся больше нигде в мире. Давайте поговорим об иммиграции в эту страну, какие есть особенности. Итак, вы решили переехать в эту страну на ПМЖ, то есть в перспективе вы хотите стать гражданином Австралии. Как это сделать? Необходимо доказать австралийским властям, что вы ценный для страны человек. Делать это можно разными способами. Способ первый – профессиональная иммиграция. Вам надо доказать свой профессионализм, и ваши навыки будут проверять. Также важен ваш возраст и знание английского. Способ второй – это бизнес-иммиграция. Как минимум вам нужно иметь бизнес от 2 лет с годовым оборотом не менее $500 000.
И способ третий – это семейная иммиграция. Тут вам нужно иметь родственников в Австралии или сочетаясь браком с гражданином Австралии. Четвертый способ переехать в Австралию на ПМЖ – это гуманитарная программа, то есть визы для беженцев. Преимущество жизни в Австралии – это высокие зарплаты, так как это страна с высокоразвитой экономикой. Безусловно, климат и природное разнообразие. Культура и развлечения. Австралия относительно молодая страна, и здесь огромное количество фестивалей, концертов, выставок. В общем, тут точно не заскучаете. Ну и стоит отметить их качество образования. Австралийские дипломы ценятся во всем мире. Получив образование здесь, вы навсегда обеспечите себе высокий уровень жизни. Из минуса высокие затраты, так как цены тут кусаются на все. На одного человека в месяц минимум $1500 надо иметь. И самое дорогое – это недвижимость. Также из минусов удаленность страны. Добираться долго и дорого, а значит поездки к родственникам будут крайне редкими. Ну и последний минус – это опасная фауна. Укусы пауков, змей. Конечно, в каждой больнице есть противоядие, но надо это иметь в виду и соблюдать технику безопасности. Еще одна страна, о которой хочу вам рассказать, это Грузия. Красивая, яркая, вкусная и очень дружелюбная. Гамарджоба генацвали. Эту фразу хоть раз в своей жизни наверняка слышал каждый. В ней сконцентрировано отношение грузин к гостям, уважение, дружелюбие, щедрость и доброта. Давайте поговорим, как же там жить и работать, плюсы и минусы. Климат Грузии мягкий и комфортный. На востоке страны он субтропический, а на западе средиземноморский. Резкого разделения между ними нет. С севера страну защищают от холодных ветров горы Кавказа. Средняя температура января составляет плюс 5 градусов по Цельсию. В июле воздух прогревается до комфортных 24. Если говорить об экономике, то на сегодняшний день она оставляет желать лучшего. 66% населения страны не удовлетворено актуальной экономической и политической ситуацией. Сегодня более 365 тысяч жителей находятся за официальной чертой бедности. Это чуть менее десятой части всего населения. Месячный прожиточный минимум на семью из 4 человек $127, то есть 290 лари. Высоким его явно назвать нельзя. При этом средний доход той же семьи в месяц составляет около $176, 400 лари. Возможности совершения крупных покупок, приобретения недвижимости или поездок на заграничные курорты практически нет. Но есть и свои плюсы. Грузия маленькая, но очень колоритная страна. Народная грузинская легенда по этому поводу гласит: к тому моменту, когда Бог раздавал земли народам, грузины почему-то не успели. Он рассердился на них, сказав, что их народ никогда не будет иметь собственной земли. Но предприимчивые и коммуникабельные грузины смогли договориться. Они угостили Всевышнего вином, он подобрал и отдал им наилучшие земли, которые оставлял для себя. Из плюсов стоит отметить цены на аренду жилья, в среднем от $200 до $400, что относительно немного по сравнению с другими странами. Лучшими городами для жизни считаются Батуми и Тбилиси, а для работы лучшая сфера – это туризм. Если вам это по душе, тогда вам точно сюда. Зарабатывать на туризме, аренде квартир, экскурсиям здесь можно очень даже неплохо. Также в Грузии прекрасные дороги и развита транспортная инфраструктура. Ну и безусловно грузины любят украинцев. Ну и кухня. О грузинской кухне можно говорить вечность. Лично для меня это самая любимая кухня. Грузия хоть и не сильно развита экономически, но стремится развиваться. Как и везде, тут свои плюсы и минусы, но страна заслуживает внимания. Дальше поговорим о далекой, но почти родной Канаде. Ни для кого не секрет, что Канада самая большая украинская диаспора. У меня огромное количество знакомых, кто поехал туда и там остался. Давайте разбираться почему. Самое главное – это более высокий уровень жизни. Приехав сюда, это первое, что вы осознаете.
Можно и не описывать, просто представьте, что практически каждая область жизни по сравнению со странами СНГ просто лучше и развитее. Канада – государство второе в мире по величине после России, расположенное в Северной Америке. Граничит на юге и севере-западе с США. На севере омывается водами Северного Ледовитого, на западе Тихого, на востоке Атлантического океана. На севере многочисленные острова канадского арктического архипелага. Канада входит в десятку наиболее экономических развитых государств мира. Канада – открытая страна, ежегодно ее посещает множество туристов из разных уголков мира. Летом все хотят увидеть знаменитый Ниагарский водопад, мощный водный поток, не извергающийся почти с 50-метровой высоты. В стране созданы национальные парки Вуд-Баффало, расположенные в Альберте и на северо-западных территориях, Полар-Бэр, белый медведь, в Онтарио и другие. Посетители могут наблюдать медведей, бобров, бизонов и других животных в естественной среде обитания. Широко распространены поездки в некоторые общины индейцев и эскимосов. Для степных провинций характерны ковбойские родео, собирающие огромное количество зрителей. Климат умеренный, с холодной зимой и относительно теплым, но на севере коротким летом. На юге климатические условия более мягкие. На дождливом Тихоокеанском побережье зимние холода слабее. Канада занимает первое место в мире по запасам пресной воды. Также еще плюсы жизни в Канаде – это высокие зарплаты и благоприятные условия для ведения бизнеса. Канадское правительство поощряет малый и средний бизнесы. Оно готово помочь с минимальной ставкой кредита, а в некоторых случаях низкий уровень коррупции делает страну одной из лучших для эмиграции. Из минусов лично я хочу отметить, что климат довольно холодный, а также легко доступны наркотики. Еще из минусов это высокие налоги и слабое школьное образование. Если подвести итог, Канада действительно хорошая страна, развитая, мне чем-то напоминает Штаты. Переезд в Канаду, стоит ли он того, решать только вам. Канада, как и любая другая страна, имеет свое множество плюсов и минусов. Делитесь своими мыслями в комментариях. Ну и конечно же, я не мог не рассказать вам про страну-оазис среди пустыни – Объединенные Арабские Эмираты. Это государство с очень хорошей развитой экономикой. Это одна из богатейших стран в Средней Азии и Ближнем Востоке. Здесь очень высокий уровень дохода на душу населения. Много средств государство выделяет на улучшение социальной сферы. Ежегодно строится бесплатное жилье для коренных жителей. Объединенные Арабские Эмираты – сказочно богатая и красивая страна посреди пустыни. Фото будто сделаны в раю, хотя вокруг оазисов только песок и зной. Арабские Эмираты – это богатое государство, где красота есть в каждом городе. Но есть несколько мест, которые считаются главными визитными карточками страны. Поющие фонтаны. Многие достопримечательности в Дубае – это современные архитектурные объекты. Поющие фонтаны возвышаются в центре огромного бассейна на 12 гектаров. Водяные пушки выбрасывают воду на высоту в 150 метров, и все это подсвечивается яркими огнями. Далее архипелаг Пальмы. Уникальный архипелаг в Персидском заливе – это одно из главных чудес, созданных человеком. 3 острова имеют форму финиковых пальм. На барьерных рифах вокруг запечатлены цитаты шейха, а на самих островах находятся главные центры торговли – отели, рестораны. Объединенные Арабские Эмираты – это одна из самых богатых и самых загадочных стран мира. Сразу хочу отметить, что получить гражданство в Эмиратах практически невозможно. Его дают только по происхождению или за крупные инвестиции. Иммигранты же могут получить только резидентскую визу, чтобы законно проживать на территории ОАЭ. Из плюсов жизни здесь развитая экономика, высокие зарплаты и очень сильная поддержка населения правительством. Множество развлечений и аттракционов, башни, пляжи, уникальные здания, выставки и концерты. Здесь скучно вам точно не будет. Если вы знаете английский, то устроиться на работу здесь не составит большого труда. Огромное количество компаний имеет офисы и всегда рады нашим специалистам. Простота бизнеса. Арабские Эмираты – это очень инвестиционная привлекательная страна.
Об этом заботятся местные власти, так как заинтересованы в притоке финансов в страну. В Эмиратах открыты свободные экономические зоны, в которых действуют особые правила, а также введен льготный режим. Нет налогов, пошлин, нет контроля валютных операций, а также свобода в распоряжении доходом и капиталом. Эти условия привлекают тысячи иностранных бизнесменов создавать в Эмиратах свой бизнес. Транснациональные корпорации открывают свои подразделения – Google, Vertu, Dell, Microsoft и другие. Море и пляжи, также есть заповедники и парки. Дешевые автомобили, обычно цены на авто примерно в 2 раза дешевле, чем в Украине, из-за отсутствия большинства налогов. Но кроме красоты и роскоши, будьте готовы к трудностям в жизни в Эмиратах. Основной минус для меня лично — это жесткий климат. Летом в июле-августе температура может быть около 45 градусов, что очень жарко. К тому же стоит отметить, что цены на аренду и жизнь там очень высокие. Также к минусам стоит отнести очень высокие цены на образование. Вот мы и рассмотрели с вами 5 стран для эмиграции. Куда лучше уехать, решать только вам. Везде есть плюсы и минусы, везде можно хорошо жить, если работать, а не ждать чудес и что вам что-то упадет с неба. Помните, вы никому за границей не нужны, и уровень вашей жизни зависит только от вас самих. К тому же вы должны быть готовы к трудностям в начале. Языковой барьер, другая культура, другой менталитет, а также отсутствие родственников рядом тоже будут усложнять вам жизнь. При всем этом вы можете стать в разы сильнее и успешнее. Не перестану повторять, наши люди отличаются от коренных жителей своим трудолюбием и стремлением. Если вы готовы, то действуйте. Ну а я продолжу вам рассказывать о других странах. Пишите в комментариях, о какой стране вам сделать обзор, и я с радостью вам расскажу. Если вам было полезным данное видео, ставьте пальчики вверх. А еще попрошу тебя подписаться на мой канал. И помни, ведь мне есть что вам рассказать.